самом сердце бескрайней африканской саванны, где законы жизни и смерти высечены на обожженной солнцем земле, миллионы лет назад произошла история, которая заставила ученых и натуралистов пересмотреть все, что они знали о поведении животных. Это история о матери оленихе, которая совершила немыслимое. Она бросила вызов самой природе, выбрав сострадание вместо страха и любовь вместо инстинкта самосохранения. Все началось в национальном заповеднике Крюгера. Рейнджеры, привыкшие к жестоким и прекрасным сценам дикой природы, не могли поверить своим глазам, когда впервые увидели эту странную пару. Под палящим солнцем, среди высокой золотистой травы, стояла грациозная олениха. Ее уши были чутко приподняты, ноги в любой момент были готовы сорваться в стремительный бег. Классический образ добычи, живущей в вечном напряжении. Но она не бежала. Рядом с ней, в тени ее стройного тела, лежал крошечный львенок. Ему было всего несколько дней от роду. Он издавал слабые, жалобные звуки, похожие на мяуканье домашнего котенка, и беспомощно перебирал мягкими лапами. Олениху позже назвали Марой, а львенка — Рами. Трагедия Рами была типичной для этих мест, но оттого не менее горькой. Его мать была убита браконьерами. Рейнджеры нашли ее тело неподалеку. Величественная львица была лишена всего, что представляло ценность для преступников. Маленький Рами остался один в мире, где одиночество для детеныша-хищника означает неминуемую гибель. Он был голоден, напуган и обречен. Согласно любому учебнику биологии, Мара должна была бежать. Каждый нерв в ее теле, каждая клетка ее существа, закаленного тысячелетиями эволюции, кричали об опасности. Львы — это смерть. Львы — это причина, по которой олени спят чутко и всегда держатся против ветра. Но в тот день в саванне произошло нечто, что наука не может полностью объяснить. Мара не убежала. Вместо этого она опустила голову и нежно коснулась мокрым носом дрожащего бока львенка. Она позволила ему прижаться к своему теплому животу и, что самое невероятное, позволила ему пить молоко, предназначенное для ее собственного олененка. С наблюдательного поста за этой сценой в бинокль следила доктор Элизабет Торнтон, главный ветеринар заповедника. Ее руки дрожали, когда она настраивала фокус. «Это невозможно», — шептала она, обращаясь скорее к себе, чем к коллегам. «Это абсолютно, физически невозможно». Доктор Торнтон знала, что инстинкты — это не просто привычка, это программный код выживания. Олениха должна была чувствовать запах хищника, запах смерти, исходящий даже от такого крохи. Но Мара осталась. Сначала рейнджеры думали, что это минутная аберрация поведения, что это продлится день, может быть, 2. Но дни складывались в недели, а недели — в месяцы. Мара вела свою странную маленькую семью через опасности саванны. Ее собственный олененок и Рами, который поначалу забавно спотыкался на своих неуклюжих лапах, следовали за ней шаг в шаг. Она вылизывала Рами, очищая его шерсть так, как это делают львицы. По ночам, когда воздух становился колючим от холода, а сухая трава шепталась о невидимых опасностях,
Мара сворачивалась калачиком, укрывая обоих малышей своим телом. Это было зрелище, полное противоречий. Хрупкая, тонкокосная олениха, охраняющая будущего повелителя саванны с острыми, как бритва, зубами. В офисах заповедника не утихали споры. Одни настаивали на том, чтобы разлучить их ради безопасности олененка и самой Мары. Другие предлагали просто наблюдать, понимая, что они стали свидетелями уникального природного эксперимента. Мара же продолжала делать то, что выбрало ее сердце. Когда она чувствовала приближение опасности, будь то тень орла или шорох в кустах, она топала копытом, фыркала и широко расставляла ноги, закрывая собой детенышей. Весь ее вид говорил: «Не подходи, это мои дети». Шло время. Рами рос быстро, гораздо быстрее своего сводного брата-олененка. Его мышцы наливались силой, клыки становились длиннее, а лапы тяжелее. Однажды днем Мара сделала нечто, что вновь потрясло наблюдателей. Она привела свою группу к туше животного, оставленной другими хищниками. Сама она, конечно, не прикоснулась к мясу, но настойчиво подталкивала Рами к нему головой. Рами сначала неуверенно обнюхивал добычу, а потом, ведомый пробуждающимся инстинктом, начал есть. Мара стояла рядом, спокойная, бдительная, величественная. Она словно говорила ему: «Будь тем, кем ты должен быть. Я все равно буду любить тебя». Позже, в тот же день, в мягком вечернем свете, она и ее олененок мирно щипали траву совсем рядом с Рами, который заканчивал свою кровавую трапезу. Новости об этой паре разлетелись по всему миру. Мнения разделились. «Вы создаете монстра», — писали одни. «Этот лев вырастет в замешательстве и не сможет выжить в дикой природе. Вы подвергаете опасности травоядных», — возмущались другие. «Это противоестественно и опасно». Но доктор Торнтон, продолжая свои наблюдения, заметила важную деталь. Рами не просто рос львом, он учился границам. Когда в игре он становился слишком грубым с олененком, Мара решительно отбрасывала его резким, но аккуратным ударом головы. Когда он, повинуясь инстинкту, пытался пригнуться к земле, чтобы выследить других оленей из стада, Мара немедленно вставала между ним и потенциальной жертвой. Она не была жестокой, она была предельно ясной в своих действиях. Рами начал понимать концепцию контроля. И что еще более важно, он начал понимать концепцию милосердия. Рейнджеры увидели закономерность. Оказывается, любовь способна научить правилам даже того, кто рожден убивать. Но жизнь в саванне никогда не была идиллической. Однажды вечером, привлеченная запахом молока и беззащитности, к их стоянке подкралась гиена. Это был старый, опытный падальщик, не знающий жалости. Мара выпрямилась, ее глаза горели решимостью, а копыта яростно выбивали дробь по сухой земле. В этот момент шерсть на загривке Рами поднялась дыбом. Он издал свой первый рык. Это был скорее писк, чем гром, но в нем уже слышалась будущая мощь царя зверей. Гиена, сбитая с толку этой странной семьей, которая не проявляла страха, предпочла отступить. Месяцы превратились в годы. Рами стал крупным молодым львом, его грива только начинала формироваться, окружая голову мягким темным ореолом, но в каждом его движении уже чувствовалась сила. Мара же за это время заплатила свою цену.
Многие сородичи из ее стада сторонились ее. Они не понимали, почему она остается рядом с хищником. Иногда она выглядела одинокой, но в ее взгляде никогда не было сожаления. Наступил день, которого все боялись. Группа молодых самцов-львов, изгнанных из своего прайда, забрела на территорию Мары. Они увидели Рами. Они почувствовали его запах. В суровом мире львов молодые самцы убивают потенциальных соперников, прежде чем те станут слишком сильными. Это старое правило. Устрани угрозу, пока она мала. Воздух замер. Саванна словно задержала дыхание. Мара, маленькая и хрупкая по сравнению с этими машинами для убийства, шагнула вперед. Она поместила свое тело между Рами и чужаками. Она топала копытами, она фыркала, она смотрела в глаза смерти, имея в своем арсенале лишь тонкие ноги и материнское сердце. Молодые львы кружили вокруг, озадаченные поведением добычи, которая не бежит, а защищает своего врага. И тогда внутри Рами что-то окончательно проснулось. Он выпрямился во весь рост, и его рык разорвал тишину над зонтичными акациями. Это больше не был звук котенка, это был глубокий, мощный голос хозяина земли, полный ярости и предупреждения. Чужие львы замерли. Мара не шелохнулась. Рами шагнул к ней, встал плечом к плечу со своей приемной матерью и взревел снова. Чужаки предпочли уйти. Этот момент изменил все. Мара выиграла для Рами время, в котором он нуждался. А Рами защитил ту, что дала ему жизнь. Вскоре после этого администрация заповедника приняла трудное решение. Рами нужен был прайд. Для полноценной жизни льву необходимо общение с себе подобными. Его перевезли в другую часть парка, где недавно погиб старый вожак, и группа львиц осталась без защиты. Встреча была рискованной. Рами пах оленем, он не проявлял агрессии к травоядным, пасущимся у границ. Но уроки Мары, терпение и выдержка сослужили ему добрую службу. Он не навязывал себя прайду силой. Он охотился и приносил еду. Он стоял на часах по ночам. Он отгонял соперников без ненужной жестокости. Он выучил язык своего вида, но говорил на нем с каким-то особым благородством. Через полгода прайд принял его. Территория Рами стала другой, более безопасной, более спокойной. И произошло еще кое-что удивительное. Когда олени паслись у самых границ его земель, Рами и его львицы никогда не охотились на них. Вокруг было достаточно другой добычи, но именно этих оленей они не трогали, даже когда те были самой легкой целью. Казалось, последний урок Мары пустил в сердце льва глубокие корни. Доктор Торнтон продолжала навещать эти места. Ее записи в полевом журнале со временем изменились. Если вначале они были полны скептических вопросов и сухих цифр, то теперь в них сквозило тихое восхищение. Она продолжала присматривать за Марой, пока это было возможно. Олениха старела. Ее шерсть потускнела. Движения стали медленными и тяжелыми.
Но когда она поднимала голову, в ее глазах светилось все то же непоколебимое спокойствие матери, которая однажды приняла решение и ни разу о нем не пожалела. Одним мягким утром, когда предрассветный свет окрасил небо в нежно-розовый цвет, рейнджеры нашли Мару в высокой траве. Она ушла мирно. В ее позе не было страха или боли, только глубокое истощение и покой. Неподалеку паслось ее стадо, изредка поднимая головы навстречу ветру. В тот же вечер над саванной раскатился звук, от которого по коже пробегал мороз. Рами стоял на границе своей территории, и заходящее солнце золотило его мощную гриву. Он смотрел в сторону тех земель, где стадо Мары двигалось сквозь дымку сумерек. Он открыл пасть и издал долгий низкий рык, в котором слышались и скорбь, и бесконечная благодарность. Олени не побежали. Они слушали, а потом снова опустили головы к траве. Природа не всегда состоит только из зубов и когтей. Иногда это история матери, которая выбирает сострадание вместо страха. Иногда это история льва, который помнит ту, что научила его. Сила и доброта могут жить в одном сердце. Мара доказала, что любовь способна пересекать границы, которые мы считаем незыблемыми. Рами доказал, что уроки нежного сердца могут направлять даже короля. Эта история напоминает нам, какими бы суровыми ни были правила этого мира, любовь всегда найдет способ прорасти даже сквозь самую сухую землю.